Спасибо большое. Солисты хора «Русской армии», которые неоднократно бывали за рубежом, где вместе с нашим военно-морским флотом участвовали в культурных программах и налаживали дружеские отношения. Ну что ж, всегда приятно возвращаться в родную гавань. И сейчас молодые лейтенанты, закончившие военмех, под флагом военно-морского флота Российской Федерации войдут в наш зал. Встречайте!